Ну что, ребят, после вчерашних новостей я решила не медлить и заказать на обзор набор алмазок, который еще не обозревала. Я долго выбирала, а когда увидела, поняла, что влюбилась. И мой выбор пал на алмазную мозаику от Artemani эпоха 90-х. Сюжеты, цвета, оттенки, все это невероятно красиво. И знаете, что в этих сюжетах самое клевое? Это то, что они возвращают нас в прошлое или в прошлое наших родителей. Я уже в предвкушении. Если набор придет завтра, я завтра же сниму на него обзор. А я сейчас собираю один из сюжетов из набора алмазных мозаик от Unidia «Мемные котики». И вы всегда спрашиваете на этот яркий, забавный набор артикул. Ребят, я всегда артикулы оставляю в описании, не теряйте.